Тася, а что это такое у нас на столе? Сокровищ. Карта сокровищ? Да. А ну покажи. О, какая классная. Что, мы будем с тобой сокровища сегодня искать? Да. Давай, рассказывай, куда нам идти. Вот сюда на пляж. На пляж? Пошли, иди. Что, Тася? Надо искать сначала. Давай посмотрим. Сначала надо искать здесь. Здесь? Да. Может, мы сначала найдем, где камушки какие-то лежат? Да. Давай, где у нас камушки лежат? Бери лопату, пошли искать. Тася, смотри, какая-то палка торчит. Какая-то палка. Какая-то палка. Так, а ну-ка, давай я подержу. Там что-то есть. Что-то ты откапываешь что-то. Посылка. А ну давай. Ух ты! Что это такое? Набор посылки. Набор посудки. А ну поверни и покажем ребятам. О, какой прикольный. А ну-ка пойдем открывать. Пойдем. Таюш, мы нашли вот ножницы. Покажи ребятам ножницы. Вот мы нашли ножницы. И сейчас мы будем открывать. Тася уже не терпится. Давай. Где же открывачки? Ну, надо разрезать просто вот эту сеточку. Так, а теперь ручками разрывай ее просто. Во, молодец. Сначала снимаем сеточку, а потом уже будем снимать. Так. Что-то есть. Посылочка. Из чашечки, из костик, из головотки, даже из тарелочки. И вот это. Что это? Булавки вилки. И даже ножики, да, там есть? Да. Отлично. О, это что? Как шумовка, да, там есть лопатка, аполлони, куча всего. А это чашечки разных цветов, да? Какие у нас тут? Голубой, желтый, зеленый. Так, а это что? Такая большая кастрюлька? А то что? Сковородка. Ого, аж 2 сковородки. Да, Круто. и голубая. Супер. А там что? Тарелочки. Тася, так их еще, они у тебя еще в такой, смотри, в такой подставочке, что их можно помыть и туда ставить, и будет водичка стекать, да? Да. Здорово. Тася, вот дальше наша карта. Давай смотреть. Давай смотреть. Что еще? Какой еще нам сюрприз приготовил папа? Зеркало. О, палка! Камушки! Смотри, какие драгоценные камушки! Да, мы их забьем. Давай, ты на простилочку их отнесешь, а я тут посторожу. Круто! Какие, а что там в них? А ну покажи мне камушки. Смотри, в них еще там какая-то штука такая. Смотри. В них еще какой-то листочек. Да, Сейчас, или что-то такое. Так, неси. здесь по-моему класс. Давай, давай. Так, что-то там у нас. Что это такое? Кто это? Дыни.
какая же это Клини, Тася? Это Мими. А, не. Да, скорее. Так, Ну, какая-то карточка есть, да, посмотрим. Что давай это? посмотрим, что это такое. Смотри, как она перебивается. А ну-ка покажи. Клини! А кто тут нарисованный у нас на картинке? Ой, Хелли! Тась, ну ты ж показывай ребятам. Рой и Хелли. Да. А там кто выглядывал? А, то домик их. Это не Клини, Тася, это маленькая Мими. Клини ж зелененькая. Ты что, забыла? Да, да, и Хелли. Мими. А ну дай посмотрим. Мими. Так у нас много камушек. Классная какая Мими. Зеленых. Пойдем дальше искать? У тебя на карте, видишь, нарисована лодка, видишь? Да. А возле лодки закопан, видишь, клад. Где у тебя лодка есть? Синяя лодка, где? Где синяя лодка? Вот. Что это такое? Кто это? Скуби. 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 Класс. Скуби какой, Тася. А здесь Пазик покажи. есть. О, подожди, Поля Робокар, у нас- Эмберс. У нас есть такой, помнишь, у нас такой Пазлик есть пазик? есть, да. Пойдем искать? Так, пойдем. Нет? Представляешь? Ошибка на карте получается. Тася, а вот смотри, вообще сам Бог велел покопать, лопата торчит. Может, у папы копал, прятал и лопату забыл? О, смотри, точно. Ага, так просто не даст. Ну так откапывай, что ж тяжело. Это ж клад, его ж надо откопать. Давай, еще сильнее, тяни, давай, тяни. Хорошо тяни. О, Чайник. Это хорошо лед. хорошо лед? А ну покажи ребятам. О, круто. Смотри, там еще что-то закопанное было. А вот это кастрюлька. Кастрюлька, ты думаешь? Может, сковородка? Нет, кастрюлька. А ну, Тася, доставай. Какая-то, смотри, какая большая штука. Ничего себе. Печка. Печка. Кастрюля у нас такая зеленая попалась. И печка. Ну, давайте печку посмотрим. Так, смотрим. Какая у нас печка классная. Тут можно крутить. Она работает или нет? Не знаю. Давай искать, Тася, где еще? Лодочка. О, тут камушками выложено. Тут подсказка камушки. Давай. Берем их. Я вижу что-то там. Я что-то вижу. Что там? Оп! Камушки там. Камушки, а это что такое? Скуби. Какой же скулби? Это пости. Пости, да? Давай. Не, вот тут вот дыряк, вот тут. А, Так. вот я хочу тебе показать, что это за игрушка. Ой, игрушка Поли. Рой и Поле на картинке, да? Она Да. же куда переливается, да?
Пости, смотрите, какой пости классный. Давай покажи, посмотрю. Хотела пока поле найти. Ну, сейчас поищем. Сэба звонит. Пойдем дальше искать? Да. Я там видела, вот там за камнем какой-то видела большой кирпич. О, вот, смотри, тут какой-то... А ну давай покажем ребятам. Камушек. Какой-то, покажи, там камушек какой-то лежал. Здесь, наверное. Нету? Ну, надо искать. Тут точно, тут камушек лежал. Камушек лежал, значит, где-то здесь есть. Давай, папа нам начал помогать. Давайте ищем. О, ой, я что-то вижу. Кто это? Кэп. Кэп? А ну покажи. Кэп. Все. А ну-ка. Смотри, что там еще есть. Да, Что это? Гараж Роя. Гараж Роя. Здорово. Так, Кэп такой. какой кэп? Ну покажи нам. Какой кэп? Вот так подними нам на ручки, чтобы мы его посмотрели. Кэп такси. Кэп такси? Угу, так что я... Хорошо. Что, пойдем дальше искать? Да! Что, Тася, последний клад у нас, судя по карте, остался. А ну давай внимательно посмотрим вокруг. Нигде ли не торчит еще какая-нибудь палочка? О! Ну что ты? Что здесь может быть? Давайте я буду помогать. Тася, я что-то вижу. А что это? А! Ну Что это? Покажи нам. нам. То, что ты хотела. Рабакары. А кто здесь? Расскажи. Мы с Полей, с Эбой, с Хелли и даже Лой. Это Рой. Привет. Привет, Тася. Привет, я так за вами скучала. Это кто? Поли. Привет. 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 А это кто? Эба. Привет. А ты знаешь, что это твоя мама? Трррррррр. Хелли. Привет, Тася. Привет. Здорово. Давай посмотрим. Ну что, теперь, наверное, можно пойти смело покупаться? Да. Итак, мы уже накупались. И теперь пришли на наше место на пляже. А здесь у нас уже Тася готовила суп. Он уже, наверное, сварился. Сейчас мы посмотрим. Нет, я посмотрю. Так, Еще готовлю. тут у нас мама приготовила такой тортик. И к нам пришли в гости рабакары, пока мы плавали. Они хотят вкусного супчика. Сейчас мы их покажем вам. Скулби, Пости, Мими, Кэп, Эмбер, Поли, Рой и Хелли. Тася, мы хотим кушать. Таюш, ты бери, пожалуйста, тарелочки и насыпай рабакарам кушать. Сейчас. Какая вкуснятина. Тася взяла Аполлоник. Так, мы будем насыпать нашим рабакарам Уже кушать. А это для нагрелась. нас. Давай, давай. Водичка с камушком. Ой, какая вкуснятина. Давай еще там ракушки. Это не ракушки, а там даже и песок есть. Во, ложи. Ой, Ой, всё. ой, супер. А теперь борщик. Давайте на второе борщик. Так, давайте. Там тоже песочек, если я его достам, по-моему. Или нет? О, достал. Все. Так. А это борщик. Приятного аппетита вам, рабакары. Спасибо! А как же им? А мы пока попьем чай. Снимай суп. Мы будем готовить чай. Поставим на печку чайник. Нам же надо его закипятить. Да. Так, и включим печечку. Так, Алисина, вот так. Так, хорошо. Так, чайник закипел. И Тася у нас с папой
Сейчас угостит чаем. Это сахар ты сыпешь? Да. Чтобы было вкусно. Все, чай готов. Так, после того, как мы покупались, угостили поле рабакаров супчиком и борщиком, можно теперь попить чай. Да. Они тоже по дорожку купают, по дорожку. Ставь лайк, подписывайся на канал. Всем пока! Пока-пока!